Вітає вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. Міністерство інфраструктури здійснює поетапне реформування дорожнього господарства. Саме про це будемо говорити з нашим гостем. Це Дмитро Котлобей, директор департаменту стратегічного розвитку автомобільних доріг Міністерства інфраструктури України. Вітаю вас, пане Дмитро. А насправді, яка головна мета ось такого реформування, що варто змінити саме в структурі дорожнього господарства? Добрий день, Світлана, добрий день, уважаємі телезрителі. Прежде всего, я хотел бы сказать, что дорожная отрасль Украины не реформировалась последние, наверное, 80 лет. Мы получили в наследство от Советского Союза ту сеть автомобильных дорог, которая существовала, которую делали наши предшественники в 40-е, 50-е, 60-е годы. И сегодня очень остро стоит все-таки вопрос о реформировании данной отрасли. Прежде всего, мы изучили опыт всех наших стран-соседей, стран Евросоюза, передовых стран. И пришли к выводу, что другого пути для того, чтобы получить качественные, безопасные, экономичные дороги, У нас нет, как только реформірування. Що саме а, варто реформувати? Це буде система розподілу фінансів чи можливо система відповідальності за безпеку. От яким чином ця все буде система виглядати зсередини і ззовні? Даною проблему нельзя решить каким то одним рішенням волевым. Це целый комплекс мер. Ну прежде всего, это перераспределение ответственности і повномочі. за содержание дорог, за эксплуатацию, за их развитие между центральными органами исполнительной власти, то есть государством, между органами государственной власти на местах и органами местного самоуправления, коммунами, мэриями. Это первый шаг, который мы намерены осуществить. Он должен будет сделан уже в этом году. Мы подготовили целый ряд изменений в законопроекты. Сейчас сложилась ситуация, когда Ответственность лежит и на местных органах государственной власти, и на центральных. А полномочия сконцентрировали все у государства в столице. Мы намерены отдать не только ответственность за содержание дорог местного значения, но и полномочия, финансовые ресурсы, кадровые, технологические. По этому пути пошли все страны, все развитые страны, включая наших соседей, включая даже Россию. Ми дуже відстаємо в этом вопросі, і я думаю, це єдиний путь для того, щоб наш государство, наші граждані отримали дороги без і uh -huh. комфортно? Ну, взагалі, система сама доріг якості це одна справа. А наприклад, ну, сама система управління цією всією структурою, це інше. Чи буде змінюватися якийсь менеджерський склад взагалі в такій структурі чи ні? Чи будуть переглядатися какие які, можливо, також мають досвід роботи в інших країнах? Светлана, последние 10-15 лет в Украине появились технологии, которые существуют на Западе, как мы говорим. То есть это европейские, американские технологии, японские. Смена кадров – это не есть панацея от всех бед. Кадры меняются постоянно, всегда они освежаются. Постоянно идет приток новых кадров с новыми знаниями. Постоянно обновляются и технические возможности, которые применяются у нас сейчас в Украине. У нас есть одна беда, конечно, недофинансирование дорожной отрасли. Но дороги не есть что-то отдельное. Состояние экономики всегда отображает состояние дорог. Мы намерены в ближайшие годы все-таки сдвинуть этот вопрос с места, благодаря реформам, которые мы воплощаем в жизнь благодаря изменению, в том числе технологическому, благодаря э, гармонизации нашего технического законодательства с европейским. А вот такие реформы, они все-таки позволят заощадить деньги, или все-таки потребуют еще дополнительного финансирования? Само по себе проведение реформ, оно не может стоить каких-то денег. Это все происходит в рамках финансирования центральных органов, экономической власти исполнительной власти в рамках финансирования местных уранов исполнительной власти но денег на э, эксплуатацию на содержание на развитие автомобильных дорог конечно крайне недостаточно которые мы сейчас имеем и мы работаем над тем чтобы расширить джерла финансового для того чтобы расширить джерла финансирования Ну, взагалі, скільки потрібно, якщо так говорити, в загальному ще додатково грошей коштів? Можливо, у вас варто залучати інвесторів, і чи є вже такі напрацювання дійсно з компаніями, які могли б допомогти Україні, все таки піднятися на цей рівень? Ну, как я уже говорил, что одним, одной какой-то меры невозможно все-таки сделать дороги но именно такими... Это еще круг другой, третий. Да, ну, но Одним из методов, одной из мер, которые мы будем предпринимать, мы все-таки сейчас работаем над разработкой проекта государственно-частного партнерства для того, чтобы привлекать частные инвестиции в строительство и эксплуатацию автомобильных дорог. На сегодня существует несколько перспективных направлений, которые мы могли бы предложить частным инвесторам для того, чтобы взяться за это дело. Это такие направления, как Краковец, Льву, Брода, Ровно. Это такое направление, как контрольно-пропускной пункт Российской Федерации, Щербаковка, Харьков, Новомосковск, где существуют большие транзитные потоки. Такое направление, как Большая кольцевая дорога вокруг Киева, в первую очередь где также существует вероятность, что дорога будет наполнена транспорт и интенсивное движение позволит в дальнейшем эксплуатировать эти дороги. В дальнейшем мы планируем, мы изучаем опыт всех стран, все страны наши соседи взимают плату с грузового, большегрузного транспорта свыше 12 тонн. Все это происходит уже последние 20 лет. В Европейском Союзе существует директива о том, что постепенно, поэтапный переход на все магистральные дороги, на сбор платы за грузовиком за тот вред, который они приносят автомобильным дорогам. В какой мере эта будет система внедрена? Какие это могут быть дополнительные финансовые ресурсы? На сегодняшний момент мы прорабатываем, но в любом случае это тот путь, который позволит нам сделать наши дороги качественными. Яким чином буде а, далі відбуватися співпраця з «Укравтодор» і з Державною автоінспекцією України? Чи будуть якісь зміни саме в системі? Так, відбувається зараз зміни. Якраз в рамках реформи, прежде всього, розподіляється повномочія не тільки між центральними органами місцевої влади, а й державством. Ми розділяємо повномочія між нескількими органами державної влади. Прежде всього, Міністерство інфраструктури, которая является образующим э, совершенствующим нормативные акты законодательные и готовящие систему к реформированию. Далее, Укравтодор, содержание дорог общего пользования, по которым мы все с вами ездим, э, государственное значение, это будет 52 тысячи километров автомобильных дорог, закреплено за сферой Укравтодора. 117 тысяч километров дорог переходит под юрисдикцию, под полномочия местных органов государственной власти. Также в рамках реформы создана инспекция на надземном транспорте. Это еще один уровень контроля, контроля за безопасностью. Прежде всего, дорога. Три постулата, которые выдерживают все страны. Так же, как мы. первое – безопасность, второе – комфортность и третье – экономичность. То есть дороги – это экономика страны. А, а саме а, безпека, економічність, комфортність. Яким чином це буде здійснюватися? От, з огляду на те, що ремонт доріг все таки а, ну, абсолютно ще потребує великих зусиль. І ще навіть і не починався у зв'язку з погодою. Наскільки ми зможемо дійти до цих трьох пунктів? Ну, на сьогоднішній день ведеться восстановительний, як його називають, ямочний ремонт. Це аварійний ремонт. Все-таки климатические факторы в нашей стране отличаются от стран наших европейских соседей, отличаются от северных стран, отличаются даже от России, за исключением нескольких областей, которые к нам прилегают. А технологии будильництва потужнейшие, сильнейшие, да, без огляду на погодную? В связи с тем, что все-таки погодные условия начинают уже позволять работать, на сегодня работает в стране на дорогах, не в городах, а на дорогах между населенными пунктами более 500 бригад по устранению ямочности. В течение недели мы планируем все-таки потепление кругом, и погода позволит полторы тысячи бригад будут устранять те аварии, те ямочки, которые образовались в течение весенне-осеннего периода. На сегодня работают около 50 асфальтобетонных заводов, которые готовят смеси. И в течение недели выйдем на мощность 100 заводов. То есть мы полностью накрываем всю сеть. И я надеюсь, основная сеть будет вся приведена в порядок до конца апреля, и граждане как-то люди почувствуют, что дороги чуть улучшились. Но в любом случае это именно аварийный, это ямочный ремонт. Uh -huh. То, -то есть Существ... а, говорить про то, что действительно через три года будет, снова, таки хорошая дорога, там ничего mm -hmm. до ней не сделается. No. Очень тяжело говорить о том, что не будет через три года. Возможно, перспектива это среднесрочная. Премьер-министр страны заявил, что для того, чтобы, и эти цифры подготовлены министерством, для того, чтобы сделать дороги именно такие, как сейчас в Европе необходимо больше, чем бюджет страны за один год. А чи не можно работы поэтапно, остики будинных? Каким чином это можно здесь снять из огляду на нашу финансовую ситуацию? Как раз по этому пути мы идем все последние годы. Особенно большой толчок все-таки дала программа проведения Евро-12. Страна получила 2000 километров дорог. Да, это очень мало, но мы получили качественные, комфортные, безопасные дороги. Дальше мы продолжаем делать самые стратегические направления, транзитные направления. Сейчас сложилась ситуация, да, как и во всем мире, 85% груза, точнее пассажироперевозок осуществляется автомобильным транспортом. То есть каждый человек каждый день видит состояние наших дорог. Але Поэтому... якщо говорити не в контексті Євро 2012, не в контексті реформування дорожнього господарства, чи можна дійсно збудувати в Україні дороги? Тому що, як показав досвід попереднього року, то в принципі можна. Так, да, у нас на сьогоднішній день существує і політична воля. У нас есть наработки для того, чтобы привлекать частные инвестиции. Мы очень плотно работаем с международными финансовыми организациями, такими как Европейский банк реконструкции, развития, Европейский инвестиционный банк, Мировой банк. Работаем уже 7 лет и привлекаем все больше и больше финансовых ресурсов. Это могут почувствовать все-таки. наша група перевозчики. Скільки, Особ... скільки років взагалі триватиме ось ця реформа, про яку ми зараз говоримо? Чи це буде настільки поступово, що люди навіть не помітять, що дійсно щось змінюється, ну, в, в структурі все. Спасибо за вопрос, Світлана. На самом деле, реформа не може так кончитися ніколи, да. Перший етап реформи ми плануємо завершити 1 января 2014 го року. Это всего лишь первый. Но учитывая то, что, как я уже сказал, что дорожный отрасль не реформирует в 80 лет, что реформа будет продолжаться постоянно. Постоянно, но это будет именно эволюционный путь, а не революция. Революция мы с вами знаем, к чему приводят и в дорогах, uh -huh. и в государствах. Что включает в себя первый этап, второй этап, третий, еще передбачено, чьи конкретные рамки. На сегодня есть конкретные рамки, только первого этапа реформирования, который, я как уже сказал, закончится 1 января 2014 года. Или да, закончится, когда мы подведем итоги когда мы получим результаты буквально в 2014-2015 год, люди уже увидят улучшение. Но я должен сказать, что в любом случае за год, за два, за три сделать то, что мы не делали 80 лет, невозможно. Основная сеть дорог строилась в 40-е, 50-е, 60-е годы. Интенсивная разбудова нашей сети была всего лишь 30 лет. Для примера, Америка с 29 -го года по 70-й год, только в 70-м году они заявили, что сделали основную сеть, хотя продолжают дальше развиваться. В том числе мы надеемся, что все-таки дорожная отрасль будет одним из локомотивов роста экономики страны, как сельское хозяйство, IT-технологии, химия, машиностроение, металлургия. Примеров этому масса, и все государства выходили из всех кризисов, особенно финансовых, именно созданием инфраструктуры. Это Великая депрессия. Америка, 29-й год. Это 33-й год. Германия. Это 28-й год. Италия. Это 56-й год. Франция. То есть даже по примерам финансового кризиса этого десятилетия, даже такие высокоразвитые страны, как Америка, направляли огромные финансовые ресурсы для того, чтобы увеличить валовый продукт. меньше безработицю, іменно в інфраструктуру. Тобто дороги, залізничні дороги, школи, те, що може служити не сьогодні, а через 20 років. А чи потребує взагалі реформування, створення державного дорожнього фонду чи потребує окремого орган, який буде контролювати фінанси? Як ви вважаєте? Я думаю, на сьогоднішній момент це не найболючіший вопрос, який мешає зробити наші дороги. Это обычная текущая работа Министерства финансов. Справляется со своей ролью. Ну, как я сказал, по мере развития экономики мы будем получать лучшие дороги. Дороги это всего лишь зеркало нашої економіки, зрозуміло. Ну що ж, я думаю, що з потеплінням ми всі побачимо, що є результати ремонту, що є покращення. Я вам дякую за інтерв'ю. Дякую, що прийшли. Пасі нагадаю. Спасибо. Гостем студії був Дмитро Котлубей, директор департаменту стратегічного розвитку автомобільних доріг Міністерства інфраструктури України. Будьте з нами далі ще цікавіше.